Здравствуйте, дорогие друзья! Это видео будет посвящено тому, как можно развести костер в любую погоду. В холодную погоду, в теплую погоду, в сырую погоду. Существует очень много способов разведения костра. Я покажу один, который является достаточно универсальным. По крайней мере, я его использовала в самых разных погодных условиях, он меня ни разу не подводил. Сейчас я не буду говорить о том, как правильно выбрать дрова для костра, где их найти, если их нигде нет, и о том, как выбрать место, подходящее для костра, я говорить не буду тоже, для того, чтобы не перегружать видео. Остановимся только на том, как развести костер в том случае, если у вас уже все готово, место выбрано и дрова собраны. Итак, первое, что необходимо сделать, это, как неожиданно это звучит, но изолировать наш будущий костер от земли. Если на улице тепло, сухо и лето, и земля сухая, то этого можно не делать. Во всех остальных случаях, когда, например, шли затяжные дожди, или в том случае, если вы разводите костер на земле промерзлой, или это там поздняя осень, ранняя весна, когда земля не прогрелась, или на ней вообще лежит снег. Во всех этих случаях необходимо обязательно костер изолировать от земли, иначе просто весь жар, который будет вырабатывать хворост, который вы подожжете, он будет уходить в эту самую мокрую мерзлую землю, и у вас дальше дрова не загорятся. Особенно это важно, если дрова у вас тоже влажные, потому что они должны будут подсыхать, когда будут гореть более мелкие дрова. А если вы не изолируете от земли ваш будущий костер, то у вас дрова не будут сохнуть, потому что весь жар будет тянуть на себя земля. Итак, мы изолировали. Обратите внимание, я использовала сырые трухлявые дрова, которые мне для костра не пригодились бы. Но дальше я постараюсь использовать дрова сухие. О том, как и где их найти в лесу даже после дождя, я потом обязательно запишу еще одно видео. И начинаем мы строить, как это неожиданно звучит, такую вот решеточку. Нельзя сказать, что это костер-колодец, потому что из этой решеточки потом можно сделать абсолютно любой костер, абсолютно любого вида и даже вообще без всякого вида. Но данная конструкция, которую я сейчас складываю, очень здорово помогает костер развести. Я начала с достаточно толстых палочек, сейчас покажу. То есть вот мой палец, вот палочка, которую я использую для строительства. Можно использовать более тонкие палочки, но дрова достаточно сухие, достаточно благоприятные сейчас условия для разведения костра, несмотря на то, что затяжные дожди шли в течение недели. Но все равно дрова достаточно сухие, поэтому можно использовать достаточно толстый хворост. Затем, после того, как я построила несколько этажей моей решетки, я буду делать крышу. От чего зависит основание этой самой крыши? Чем более плохая погода, чем более на улице сыро и холодно, тем выше должна быть ваша решетка. Самая высокая решетка, которую я видела, она была сделана из колотых дров и достигала где-то полуметра в высоту. Это мы разводили костер на совершенно затопленном кострище, то есть в луже, по сути дела. Надо было просушить именно это место, поэтому мы не могли уйти на другое. И сейчас я делаю крышу у решетки. Для чего я сделаю крышу? Для чего вообще эта конструкция делается? В устройстве русской печи есть такая хорошая штука, называется поддувало. И вот здесь эта решетка будет играть роль такого же поддувала, то есть воздух будет поступать к костру не только с боков, не только сверху, но и снизу. А сама вот эта крыша должна быть достаточно плотная, потому что мы на нее будем класть растопку. Плохая палочка. Палочки должны быть достаточно ровные для того, чтобы растопка не проваливалась в этот настил. И обратите, пожалуйста, внимание, я использую для того, чтобы делать крышу, я использую более тонкие палочки, чем те, из которых я строила решетку. Не намного тоньше, но все же чуть-чуть потоньше.
Все, крышу построила. И теперь из совсем тонких палочек я начинаю складывать продолжение этой самой решетки. То есть она будет выше. Почему? Потому что, когда я подожгу растопку, если я сейчас просто положу на настил и подожгу, растопка у меня замечательно прогорит, но так как у нас тепло идет вверх, то вряд ли у меня загорится вся моя конструкция. Так, вот видите, если палочки кривые использовать, то конструкция начинает тихо-мирно разваливаться. Но тут не столь важен ее эстетический вид, сколько важен вид практический. Возникает вопрос, а зачем же делать так долго, если можно просто положить на землю растопку, вокруг обложить хворостом и эту самую растопку поджечь? Можно ли так делать? Конечно, можно. Проблема заключается в том, что для такого способа, во-первых, нужно намного больше растопки, а во-вторых, при плохих погодных условиях этот способ, к сожалению, не срабатывает. Поэтому костер, он спешки и суеты не терпит. Это только в кино можно здорово посмотреть, как подходит герой, бросает спичку, и у него тут же все загорается. На самом деле сейчас будет то же самое, но вот этому процессу, когда герой подходит, бросает спичку, и у него все загорается, предшествует достаточно кропотливая работа. Вот, сделано гнездышко. Теперь в это гнездышко необходимо положить растопку. Что может послужить растопкой? То есть очень часто берут с собой бумагу. Бумага — это очень плохой вариант растопки. Выбрасываем. Обязательно потом заберем с собой, чтобы не оставлять мусор. Или сожжем на нашем костре. Почему не надо брать бумагу? Потому что если бумага у вас промокнет, то вы остались без растопки. Дальше. Отличный вариант, который очень многие используют, это сухое горючее. Сухое горючее, вот оно у меня куда-то убегает, но сухое горючее это не тот вид растопки, который нужно использовать для каждого разведения костра. Если у вас абсолютно сырые дрова, если с неба идет дождь, то, конечно, без сухого горючего вам будет достаточно сложно. Если же у вас погода сухая и комфортная, то вам прекрасно подойдут совершенно в любом лесу имеющиеся материалы. Если вы находитесь в хвойном лесу, поищите вот такие вот сухие иголки. Важно их не собирать с земли, потому что на земле они уже впитали в себя много достаточно влаги. Даже если вам кажется, что это не так, это все равно так, извините. Потому что если вы выйдете рано утром на улицу или поздно вечером, вы увидите росу даже в самую жаркую погоду. И вот эта вот самая роса, она впитывается в иголки, они уже не такие сухие. Поэтому иголки собирают с деревьев, которые стоят, то есть живых растущих деревьев. Просто если у них есть засохшие ветки, засохшие иголки, то вот такие вот елочки снимают. И не надо делать вот так делать не надо. Вот потому что вот такие иголки будут плохой растопкой. Почему? Потому что обязательно между ними должен быть воздух. То есть если вы хотите использовать такие иголки в качестве растопки, вы эти елочки вот в таком вот формате складываете в это гнездо. Почему я сейчас этого не делаю? Потому что, я говорю, были затяжные дожди в течение недели, эти иголки, они сырые, и они сейчас не подходят. Что подходит всегда? Всегда подходит береста. Практически в любом лесу средней полосы можно найти березу. Мы очень часто, когда по маршруту двигаемся, если видим упавшую березу, то очень часто подходим и берем какой-нибудь кусочек бересты. Обращаю сразу внимание, береста — это не любая кора, это тонкая кора березы. Для того, чтобы ее взять у березы, не нужен нож. То есть, если вы пытаетесь ножом срезать с березы бересту, вы делаете очень плохо. Во-первых, вы наносите вред дереву. Во-вторых, такая толстая береста вам не нужна. Вам нужен самый верхний слой, который сама береза уже готова сбросить. Вот эта береста, я честно скажу, она у меня в мешочке для
принадлежности для разведения костра, она у меня есть в НЗ, чтобы не бегать по лесу, чтобы ее не искать. Это НЗ постоянно пополняется, то есть я эту сожгла, в следующий раз я взяла с собой другую. Но, как я уже сказала, практически в любом лесу можно найти бересту. Вот, бересту вот сюда вот так класть не надо, и вообще нам столько бересты в данный момент не нужно. Береста разрывается вот на такие вот ленточки и укладывается в гнездо. Чем более толстые у вас дрова, или чем они больше пропитаны влагой, тем больше у вас должно быть растопки. Ну, сделаем тогда красиво и используем много растопки. Используем большое достаточно количество бересты. Вот. Если я сейчас эту бересту подожгу, то у меня ничего не получится. Почему? Потому что она будет гореть, огонь будет идти вверх, вверху у нас гореть нечему, соответственно, вся моя растопка прогорит, не дав никакого эффекта. Ну, красиво будет гореть, да. Поэтому после того, как мы уложили растопку, мы берем совсем тоненькие палочки. Отлично подходят тоненькие веточки ели, тоненькие веточки сосны, тоненькие веточки той же самой березы. Они должны быть очень сухие, они должны очень легко ломаться. И мы эти тоненькие веточки, которые должны быть тоньше спички... О, как здорово, пошел дождик. То есть мы сейчас будем костер разводить в дождик. Вот. И мы эти тоненькие веточки толщиной тоньше спички укладываем поверх бересты. Укладываем поверх бересты. Укладываем, укладываем. Вот. Обратите внимание, опять же, я их не насыпаю абы как, и я их не кладу очень много. Я делаю такую своеобразную решетку. Для тех, кто очень любит порядок, можно вообще сделать строго параллельный, перпендикулярный. Вот. И вот теперь какая будет процедура? Загорится береста, загорятся верхние палочки, которые я положил, тоненькие. Почему я вот эту потолще положила? Потому что она очень сухая, совсем прям как порох. Она мне в руки попалась, не могла мимо нее пройти. Вот эта конструкция, когда береста прогорит, опустится вниз на то гнездо, в котором лежала береста, загорятся бортики, загорится настил, и будет вот эта вся конструкция гореть. Теперь вот два варианта упаковки спичек. То есть обычный стандартный коробок и вот такая вот баночка из-под фотопленки. Точно так же можно использовать баночки из-под лекарств. Чем вот эта упаковка лучше, чем обычный стандартный коробок? Здесь точно такие же спички и точно такой же рожек, точно такой же черкаш. Но они герметично закрыты, и в дождь они не промокнут. Их можно положить на сырую землю, они не промокнут. Вот, сейчас как раз очень показательно дождик идет. Я не знаю, видно ли это на видео, но нас так хорошо мочит. Поэтому, прежде чем зажигать, необходимо понять, откуда дует ветер, и сесть спиной к ветру. Мне сейчас везет в том плане, что ветра нет. Поэтому я могу поджечь с любой стороны. А вообще поджигать надо с той стороны, откуда дует ветер. Поджигаем мы, находясь максимально близко. И поджигаем мы сначала, зажигая спичку. Вот дождик идет, поэтому я не могу ее вам показать, как я зажигаю. Вот, спичка должна гореть вся. Мы поджигаем бересту. И убираем наш черкаш. Ну, смотрите, что происходит. Смотрите, что происходит. Все прогорело. Прогорела верхняя конструкция. Прогорают бортики.
Можно подкладывать более толстые палочки, а можно не подкладывать. Ну, обычно эта конструкция, она только для того, чтобы развести. О, все-таки есть небольшой ветерок. Для того, чтобы развести. И поэтому дальше мы начинаем подкладывать более длинные палочки с большим диаметром. То есть вот смотрите еще раз, идет дождик, а костер горит. Ни в коем случае в этом состоянии на костер не надо дуть. Потому что пока он маленький, раздувать там нечего, раздувают угли. Подкладываю дрова, которые уже снаружи мокрые, но как бы костру нашему это совершенно никак не вредит. Вот по моим рукам очень хорошо видно, что это дождик. Вот и все. Если нам дальше нужно вскипятить воду, например, приготовить ужин или сделать какой-то большой костер, мы просто берем дрова большего диаметра и подкладываем в наш костер. Сейчас я делать этого не буду, потому что мы находимся в лесопарке. Здесь не нужно делать большой костер, поэтому мы подождем, пока у нас прогорит эта конструкция. Оставшиеся маленькие угольки зальем водой и на этом закончим разведение костра на этом месте. Всем спасибо!